Почему, если у ребенка начинается малейший кашель, его сразу отправляют на рентген и назначают кучу лекарств? Так и есть, потому что легкие, с ними сложно договориться напрямую. Если горло болит, можно как-то выключить эту боль. Если температуру можно сбить, а с кашлем вот такого прямого воздействия нет. Лекарства, которые разжижают мокроту и позволяют быстрому выведению. Но точно так же работает, например, большой объем жидкости и движение. И чтобы легкие очищались, нужно прям двигаться, лежать нельзя. С другой стороны, легкие могут в микроальвеолах, в пузырьках накапливать серьезный воспалительный процесс. Дыхательные инфекции просто очень долго проходят. И бояться, потому что долгий кашель, коклюш, вообще с этим ничего нельзя сделать. Это будет 2 месяца, 3 месяца работы.